В общем, вот такие вот дела. Пробила стойку на 30-м приусе. Сзади, то есть не стойку, это амортизатор. Поставил, ну, как мне сказали, нормальные. Будут работать, не то что, блин, там супер стойки, но работать будут. Поставил стойку, ну, то есть этот амортизатор. 3 дня прошло, и она застучала. Что только не делал с ней. И подтягивал, и протягивал, а она стучит. Ну вот, наконец-таки я добрался до нее, разобрал, снял, и вот такую вот разницу заметил. Вот здесь вот она на оригинальной стойке приварена, вот это вот ограничительное колечко. А вот на этой стойке оно было на штопорном кольце. Вот на таком вот. И это штопорное колечко вообще ни о чем. И оно просто вот сюда вот утонуло во время работы на машине. Что мы делаем? Мы просто берем, вот как вот здесь вот, берем и привариваем. Это вот на тот случай, если у кого-то возникала похожая ситуация, и они не знали, что делать.